Прошлый год преподнес немало серьезных испытаний для всех экстренных служб республики. За это время в Якутии произошло 4 чрезвычайных ситуации. Наиболее сложной оказалась обстановка с природными пожарами. Итоги лесопожарного сезона прошлого года и задачи на этот обсудили сегодня в ходе селекторного совещания с главами улусов при зампреде правительства Якутии. Подробности у Виталия Абрамова. По информации лесного департамента Якутии, за пожароопасный сезон 2014 года зарегистрировано 306 лесных пожаров. Площадь, пройденная огнем, превысила 1 000 000 гектар. Для защиты населенных пунктов потребовались колоссальные усилия сил и средств не только якутской территориальной подсистемы, но и федеральных служб. В ходе предварительных проверок установлены следующие предположительные причины пожаров. Неосторожное обращение с огнем в лесу 68, короткое замыкание линии электропередач 5, грозовой разряд 225, повторное возгорание ликвидированных пожаров или переход с другого пожара 6 и тепловое самовозгорание 2. Общая потребность на неотложные работы по тушению лесных пожаров и защиту населенных пунктов от них составила порядка 837 миллионов рублей. Задействованы свыше 13 тысяч человек, около половины из которых были мобилизованы из числа местного населения. Вопрос выплат для добровольцев как раз обсуждался сегодня. В этом плане на сегодняшний день правительство республики работает совместно с правительством Российской Федерации по погашению долгов 2014 года, поэтому на сегодняшний день есть и вносит изменения постановление правительства России на 2015 год в бюджете долги 2014 года, поэтому работа в этом плане идет. Несмотря на гигантские площади, уничтоженные огнем, наблюдается тенденция сокращения общего количества пожаров, в том числе и человеческого фактора. Это говорит о том, что в 2014 году все-таки было организовано предупреждение пожаров в лесу на должном уровне. В районах создавались также такие оперативные группы, где выезжали и занимались именно профилактикой лесных пожаров. То есть выявляли нарушителей. Было составлено 297 протоколов за нарушение требований пожарной безопасности в лесу. И, конечно, есть районы, которые были... Данная работа была слабо организована. Данная работа это в Кобяйском районе, в Мильнинском районе и ряд других районов, где данная работа была, слабо организована. По итогам совещания лесному департаменту совместно с министерством и ведомствами поручили создать межведомственную комиссию по подготовке к пожароопасному сезону 2015 года, завершить разработку сводного плана тушения лесных пожаров на территории республики и провести выездные кустовые совещания в муниципалитетах. Виталий Абрамов, НВК Саха, Якутск.